Всех приветствую, это Никита. Я устанавливаю печи, камины и дымоходы. Сегодня очередной новый объект. Такой садовый домик. Вот, в нем будет ставиться печь-камин. Насколько я помню, компания Везувий. То есть заказчики камин уже купили. Сегодня начнем с основания. Зальем стяжку. Далее на него будет выкладываться керамогранит. Ну и уже потом монтироваться сам камин на твердое прочное основание. Раньше, то есть, здесь была кирпичная печь. Ну, отсюда она топилась, судя по всему, по притопочному листу. Тут была топка, но все это снесли. И осталось то, что осталось. Вот, соответственно, будем ставить новый камин. И сегодня начнем с пола. Вот у нас залило с основанием. Сделали стяжку на пол. Сейчас будем ждать пару дней, пока высохнет. И далее уже будет клеиться керамогранит. Ну и потом все дальнейшие необходимые работы. Вот пока выжидаем пару дней. И приступаем за следующий этап. Ну что, всем вновь привет. У нас прошло 3 дня. Основание уже достаточно отстоялось. Сейчас буду снимать опалубку и начну уже выкладывать керамогранит на пол. То есть далее будем снимать остальные этапы. А сегодня займемся финишной отделкой данного подиума. Ну все, пол выложен. Сейчас также осталось дождаться, пока плитка схватится. И далее будет уже установка дымохода. Ну, тут у заказчиков будет полностью в дальнейшем меняться полы. Скажем, поэтому уровень пола, он, скорее всего, поднимется, деревянных досок. Ну, либо останется, возможно, на том же уровне. Но, то есть, половой настил вот этот, он будет меняться. Так что пока ждем, когда пол подсохнет, основание до конца схватится. Еще нужно будет затереть швы. И далее уже монтировать камин с дымоходом. Всем вновь привет. Что у нас основание полностью схватилось. Плитка отстоялась 3 дня. То есть уже можно спокойно проводить дальнейшие работы по установке. Сейчас навел затирку. Сейчас затру все швы. То, что у нас получилось, затираю. И далее уже приступаю к установке камина. То есть еще буквально минут 40 работы и можно будет начинать монтаж. А пока займемся швами. Так, ну все, швы у нас затерты. Уже пристрелял базальтовый фольгированный картон на стены. Сейчас далее буду крепить плиту фиброцементную. И уже после понесу камин и буду начинать установку дымохода. Пока что вот на степлер просто пристрелял фольгированный картон фольгой наружу. Вот так это все выглядит. Для данного камина у нас дымоход Теплов и Сухов. То есть видимая часть дымохода, которая будет внутри дома, она будет покрашена в черный цвет. То есть элементы некоторые, они уже с завода окрашены, а некоторые придется красить самому. Вот я подготовил разделку, ее зачистил мелкой наждачкой. Далее уже обезжирил. Сейчас буду приступать к ее покраске в черный цвет. Ну, потом все это будет визуально гораздо более интересно смотреться вживую, когда труба и все остальные необходимые элементы окрашены в черный. Так, ну что, завершим монтаж дымохода. Вот так у нас все выглядит. На стенах получается базальтовый картон фольгированный, как я снимал, и фиброцементные плиты, прикрученные через керамические втулки. Вот сейчас сделаю укладку дров и буду разжигать. Так, ну все, разжег тестовую закладку, чтобы проверить, как работает камин. Но здесь дымоход прямой, поэтому все должно работать хорошо. То есть всегда
При первой топке тоже проверяем, чтобы шибер был открыт. Все, можно дверцу прикрывать. Также открываем снизу полностью подачу воздуха, чтобы через колосник все шло на горение. И все, видим, что у нас все замечательно. Тяга есть. Все хорошо разгорается. Без каких-либо проблем. На этом монтаж камина и дымохода окончен. Можно первые топки его обжигать, чтобы он обгорел. Будет появляться дым, запах. А после этого можно уже спокойно пользоваться в ежедневном режиме.